Это не отель, это ЖК, обычный нормальный ЖК с большой территорией. Горки у нас уже отремонтировали, покрасили, все чистенько. 3+1, 140 тысяч евро. Вот с такой красивой территорией, благоустроенной и с большой, очень большой площадью. Квартира 3+1 с очень и очень богатой инфраструктурой. Посмотрите на эти аквагорки. Это почти отель. Первая линия, 3+1, 15 этаж. Балкон. Это только первый балкон. Дальше я быстренько хочу пройтись вам по комнатам. У нас идет туда коридор, большой салон. Кухня у нас получается в углу и тоже имеет большую территорию. Все, как вы видите на экране. 140 тысяч евро. У нас 2 санузла, 3+1, 175 квадратов. Спальные комнаты, естественно, с видом на море. Это второй санузел мы там видели. Значит, вторая спальная комната с видом на море. Вы видите вот эту красоту? И туда опять-таки на балкон. Очень хочется быстренько пройтись, потому что квартира большая, и хочется показать вам все эти прелести. Вперед. Это была вторая спальная комната. Третья спальная комната, опять-таки с видом на море. 3+1, 175 метров квадратных, 140 тысяч евро, первая линия и с очень и очень богатой инфраструктурой квартира.